образовать Ингушскую республику в составе Российской Федерации. За 5 месяцев со дня принятия закона не было создано властных и законодательных структур Ингушской республики. Мораторий на передел границ, наложенный указом президента России сразу после принятия закона, парализовал работу по проведению выборов в парламент республики. Глава Временной администрации генерал Ермаков не мог определить, на какой территории проводить предвыборную кампанию. 26 октября этого года в Верховном Совете России намечалось рассмотрение вопроса об ускорении определения границ Ингушетии. 20 октября в пригородном районе БТР осетинской милиции задавил 12-летнюю ингушскую девочку. В эти же дни на территории Северной Осетии погибло несколько ингушей. Трагические события продолжали развиваться. Произошел ряд вооруженных столкновений в местах компактного проживания ингушей с работниками органов внутренних дел и Министерства безопасности Северной Осетии. В этих населенных пунктах были возведены баррикады. 23-24 октября сформировался Ингушский координационный совет пригородного района. Руководство Северной Осетии расценило создание этого органа как посягательство на законную власть республики. Переговоры Координационного совета, представители администрации из Назрани и руководство Северной Осетии не предотвратили взрыва. Митинг ингушей в их центре Назрани перерос в стихийный вооруженный поход в пригородный район. Руководство Северной Осетии расценило события 31 октября как прямую агрессию против республики. Мы вскормили на груди республики змею, жало которой ранило нас больнее всего. Кто мог предположить, что граждане республики ингушской национальности, жившие и работавшие рядом с нами, пользовавшиеся всеми благами республики, нанесут нам удар в спину. Поэтому фактически нам с первых же дней пришлось воевать на два фронта, отражать внешнюю агрессию и бороться с внутренним врагом. Благодаря героическим действиям народного ополчения, в состав которого вошли казаки, республиканской гвардии, подразделения МВД, ОМОНа, добровольцев из Южной Осетии, мы смогли отстоять честь и независимость нашей республики. Ахшарбек Галазов запросил помощи Москвы. Вслед за заведением в пригородный район российских внутренних войск и формированием ВДВ вступил в силу указ президента о чрезвычайном положении, дающий право войскам вести огонь на поражение огневых точек. И это право было использовано. Назначенный главой Временной администрации Ингушетии и Северной Осетии вице-премьер Георгий Хижа во время пребывания в районе конфликта ни разу не был в центре Ингушетии Назрани. Координация боевых действий велась из Владикавказа совместно с руководством Северной Осетии. Вне закона фактически оказалось не только вооруженные ингуши, но и мирное население ингушской национальности, граждане Северной Осетии. Куда их пропускают? У нас проблема не решается, чтобы мы заехали трупы, забрали свои. Сегодня, вот сейчас туда ехать, нецелесообразно, понимаете? Мы таким же образом запустили Осетию. Завтра таким же порядком пропускаем вас. Забирайте все свои вещи, все, что необходимо. В 10 часов здесь выстраиваетесь колонны. Люди не поняли, в смысле туда забираете вещи? Нет, туда пропускаем людей с машинами. Можете забрать вещи свои там вывезти, может быть, скот или так далее. А эти люди там Уйти назад. Я хоть женщина маленького вопроса задам. А почему со своей собственной дома я возьму вещи? Я останусь в свой дом. Вот так. И завтра пойду и буду сидеть в свой дом. 3 дня подряд мы приезжали на Керменский пост. 3 дня пытались проехать в пригородный район. Нас не пускали. На вопрос «почему?» отвечали «нельзя, не положено, опасно». Дальше не распространялись. Это не входит в компетенцию коменданта района. На вопросы людей, которые когда-то проживали в пригородном районе, вообще не отвечали, а вопросов сотни. Почему люди не могут вернуться в свои дома? Почему, кроме миротворческих сил, в пригородном районе продолжают находиться вооруженные люди, называющие себя силами самообороны Северной Осетии? Почему держат под арестом ингушей? Почему нельзя забрать и похоронить тела погибших? Почему не работают следственные органы? Почему в Назрань не приезжает Хижа? Будет ли компенсация за нанесенный ущерб? Почему русские солдаты стреляли в мирных людей? И вообще,
Кому задать все эти вопросы? Солдаты входили в населенный пункт, выполняли поставленную задачу, после чего ведь предусмотрено чрезвычайным положением, что должен быть установлен комендантский час, какая-то комендатура, какое-то патрулирование, совместное, несовместное. То есть обеспечить элементарную жизнь людей, тех, кто остался живыми. Порядок. Этого ничего не сделано. Вот сейчас мы ставим вопрос как. И целиком и полностью поддерживаем ингушскую сторону в каком вопросе? Очень много беженцев. Тысячи, если не десятки тысяч. Безусловно, сегодня так, как ставит вопрос эта осетинская сторона, что заберите их в Назрань или куда-то еще, мы считаем это вообще исключен. Беженцы и заложники должны возвращаться к своему месту жительства. По последним данным, на территории пригородного района было прописано около 50 тысяч ингушей. О точном количестве беженцев, прибывших на крохотную территорию Ингушетии, говорить невозможно. Вся работа по их приему и размещению ведется, по сути, на общественных началах. Это еще одно следствие отсутствия властных структур республики. Ясно одно. Речь идет о десятках тысяч людей, оставшихся без крова. Те, кто не смог выбраться из зоны конфликта, оказались в заложниках у сил самообороны Северной Осетии. О судьбах многих ничего не известно. Пропавших без вести на сегодняшний день числится более 17 тысяч человек. Живы ли они? Находятся ли в заложниках? Или погибли? Как узнать? Я жительница города Владикавказа, прожила там 30 лет. Не знаю, вот за что у них эта стрельба, с этой, с той стороны, ни к чему не прикосновенно, 3 детей у меня. Ворвались ко мне 8 вооруженных солдат. Силой, синяки еще на руках отняли у меня 4-годовалую дочь Светлану Гулиеву, и которой я не знаю сейчас ее судьбу. Увезли меня в подвал мединститута. Я просидела там 4 суток. Это делали народное ополчение Северной Осетии. Там не было российских солдат. Народное ополчение, вооруженные. Моя вся улица, где я проживала 30 лет, улица 8 марта, все жильцы нашего дома меня защищали, кричали криком, но не могли мне помочь пойти против 8 автоматов. Меня увезли силой. Неужели нет власти людей, которые поможет этим несчастным людям? Граждане Северной Осетии, желающие вступить в ополчение, могут записываться в райисполкомах по месту жительства, при себе иметь паспорт. В настоящее время ингушское население повсеместно оказывает вооруженное сопротивление законным требованиям властей. В целях пресечения... Мобилизация всего населения республики, всех сил и средств для создания рабочих отрядов содействия милиции. Впереди ночь. И здесь может такие действия развернуться, что трудно даже предсказывать. Ждем прилета командующего ударными войсками и оказания соответствующей помощи не только со стороны ударных войск, а со стороны вооруженных сил. Это единственное спасение для прекращения этого кровопролития. А сейчас, дорогие товарищи, у нас в студии вице-премьер правительства России Георгий Степанович Хижа и председатель Верховного Совета Северо-Осетинской ССР Ахсарбек Хаджимурзаевич Галазов. Я думаю, что российские власти, президент нашей республики в состоянии контролировать ситуацию и в состоянии заставить всех уважать закон, где бы он, так сказать, в каком уголке нашей страны не находился. Мы заставим уважать закон всех, кто сегодня с оружием в руках пытается его нарушать. Я прошу всех это учесть. Часть ингушского населения пригородного района спасалась от истребления, выходя в равнинную часть Ингушетии через горы. К ним присоединились жители горных аулов, оставшиеся накануне зимы без продовольствия. Женщины, дети, старики
преодолевали многокилометровый путь пешком. Часть пути представляла туристская тропа над пропастью шириной в 60 сантиметров и длиной в 21 километр. Мы здесь стоим уже 6 дней. Сколько детей приблизительно прошло за это время? Ну, по-моему, около 1000 точно прошли. Мы так не считали. Какого возраста? Возраст, мы сюда забираем детей до 3 лет. Как они себя чувствуют? 50% уже больные дети. 50%. Были случаи гибели? Случаи гибели здесь не было, но до нас было 4 случая. Нам передали так. И все же самое страшное – это не горные тропы. Когда перестают действовать законы, в силу вступают старинные обычаи. Один из таких обычаев – кровная месть. О Боже, упаси, если это на этом останется. О Боже, я еще раз прошу. Я не хочу, вы знаете, наше мнение, духовенство мое. Я никогда не был сторонником, что безвинные люди страдали. Будем стараться терять людей, чтобы дальше вот это не допустить. Но сегодня кощунственное заявление Галазова, что вопрос прыгоды, вы, наверное, слышали, раз и навсегда решен. Ни одна ингушская душа больше на эту территорию не ступит.
Ну, я не знаю, но они, наверное, так этот выход видят. Дай Бог, чтобы мы сумели сдержать людей. Наша совесть, мне кажется, нечиста перед ребятами, тех, которых мы сегодня хороним, за то, что лично я умолял их, отойдите. Сейчас подошли российские войска, они будут наказывать и наших, и с осетинской стороны. Они будут обезоруживать и наши, и ихних. Мы отошли. После того, как нашего отхода, после того, как российские войска стали, вот это добивание, сжигание, мародерство, поджигание домов, взрывы домов, все это только после этого началось. Ад настоящий начался именно с этого момента. Я выезжаю сейчас в Москву, я буду встречаться со всеми, значит, посольствами, буду обращаться, значит, на имя руководителей, то есть на имя руководителей духовенства христианских религий, всех религий мира. У меня только одно слово. Россия нас предала, Ельцин нас предал. Люди, которые не имеют своего ОМОНа, гвардейцев, которые мы говорили, у нас есть армия, это российская армия, наш парламент, российский парламент, наш президент, это Ельцин. Вы знаете, что мы имеем? Ни парламента, ни властных структур, ни ОМОНа, ничего. Сегодня просто нас предали. Скажите, навсегда испортились отношения между ингушами и Россией? Как вы считаете? Дай Бог, чтобы не навсегда. Михаил Ахмедович, прибывший из Тулзы, бывший дорожник. Просьба подойти к киоску «Союз Печать». Катив Михаил Ахмедович, подойдите к киоску «Союз Печать». Ильянов Борис, Ильянов Ахмед, жена Маска, двое девочек и мать Фаржет, знающих что-либо о месте их нахождения, просим подойти к ЗАГСу. Их ждет племянник. Гамботова Зарина, Гамботова Зарина. Вас ожидают напротив райисполкома. Беженцы, оставшиеся без родственников. Кому некуда идти, просим подойти к ЗАГСу. Спросить Амирова Курейша Керембетовича. Мирзоева Фурдос. Сомова Насхан. Аусова Аза Асхабовна. Дейберда. Гасеева Лиза Хаджибекаровна, Победа. Сунгоева Родимхан, Дейберда. Аллахова Родимхан, Победа.